я нахожусь в Дубае. Небольшой рум-тур. Всем привет, с вами в эфире Алекса Кири, и я нахожусь в Дубае. Вот вы можете посмотреть по вот этому вот оку. Это называется Дубайское око. Я в отеле Цезарь Пэлас. И сейчас мы уже идем на море. Я не знаю, почему я не снимала, как мы сюда только приехали на самолете. Но сейчас я решила снять, потому что мне скучно, если честно. Мы 2 дня сидели в номере, пока не пришли наши результаты по тесту, да, коронавирус, все это еще есть, но уже в меньшем формате. Ну, а сегодня нас наконец-то выпустили, и мы уже позавтракали, поэтому пойдемте на море. Я только что вышла из моря, и вы знаете, температура моря и суши ничем не отличается друг от друга. Это опять же око, там море, песочек, все отлично. Значит, лежу, отдыхаю. Мы полчаса плавали в море. Вот что значит 2 дня не пускали на море. Вот тут закусываю, значит, льдом. Это моя еда, которую я ем весь день, да. Хрустящая. Так, ладно. Нашла ракушку. Это мой водный чехол, которым я снимала для вас под водой. Там всякие вещи. Это наш рум-тур такой я провожу, конечно. Просто мне нечего делать. Вот я показываю. Вот мой маникюр. Зацените. Ладно, мы лежим на море. Все супер. Нам принесли наш обед. Это какой-то майонез.
Ой, тяжелая. Ой, вот это вот наши салатики. А это папина картошка фри, похоже. Класс. Ну что ж, мы закончили плавать и в бассейне, и на море. Сейчас, наверное, проведу небольшой такой рум-тур по нашей комнате. Небольшой рум-тур. Так, мы заходим. У нас здесь сразу какой-то небольшой обеденный стол. Там всякие ящички с чаями, кружками. Это наши, мы принесли с собой. Смотрите, зацените сразу вот эти вот стеллажи. Здесь лицо, я так понимаю, Цезаря, сам Цезарь. Вот это вот дары смерти, смотрите, бузиная палочка, кольцо философским камнем и мантия. Понимаете? Какая-то нога. Да, все, значит, так интересно. Здесь у нас ванная, в смысле туалет, именно такая вот небольшая комнатка. Вот прекрасный вид на море. Господи, я на море. Представляете? Бассейн. Дальше. Вот такая вот небольшая гостиная. Здесь я сплю. Это какой-то, ну, типа рабочий кабинет, но он у нас используется под... Я здесь храню свои вещи. Но у меня их не так уж и много. Вот. А здесь мы заряжаем все, короче, принадлежности. Это телевизор. Мы им не пользуемся. Здесь какой-то такой вот диванчик, я не знаю, может быть, тут тоже можно спать. Здесь зеркало, здесь я. Еще какой-то диванчик, и мы уже, кстати, вошли в комнату моих родителей. Вот, здесь они спят. Смотрите, как красиво у нас только что убрались. Телевизор, который смотрит папа. А вот это вот iPad с услугами разными. Вот, видите, тут такое вот. Вот, это мы тут вот и живем, вот здесь. Цезарь Пэлас. Так, здесь у нас шкафы с одеждой. Здесь еще какой-то шкаф. Я не знаю, что это. А, здесь сейф. Понятно. Дальше, вот это вот какой-то, я так поняла, столик, который для, ну, типа туалетный столик, там, где красится. Я не крашусь, поэтому это не для меня. Теперь лежит. Здесь туалет, зеркала прекрасные. И смотрите, здесь можно увеличенный размер. Раковина, наши принадлежности. Раковина, кстати, смотрите, вот это вот, я так поняла, что это для массажа. Но никто у нас здесь, конечно, массаж не делает. А вот здесь вот тапочки. Эти тапки мы не используем. А вот эти вот я как раз уже одела. Они такие мягенькие, прям класс. В облачко наступает. Здесь, смотрите, какая царская ванна. Вот так вот посмотришь, кажется, что какой-то трон. Но я здесь еще не мылась. Сегодня как раз пойду голову мыть. Шампунчики, кстати, в прошлом году вот такие вот шампунчики, они были синие. А, тут еще, кстати, душ. Ну, это, наверное, неинтересно. А вон там у нас есть небольшой балкончик. Сейчас я вам тоже его покажу. Вот здесь у нас такая небольшая терраска. Здесь стульчики, стол. И вот такой вот вид. Это, в принципе, все, что у нас здесь есть. И вид на море. Вон там разные другие отели. Вот там вот Атлантис. Вот этот вот. Там еще какой-то отель, еще отели. Но мы вот на таком вот островке. Класс. Мы сейчас идем на ужин в ресторан. Смотрите, как красиво.
Вот такая вот улочка, по которой мы сейчас идем. Деревья. Меня, наверное, из-за маски не слышно, просто тут по территории нужно ходить в маске. Не слышно вообще. Вот я оделась, вы уже видели. Обожаю, когда в темноте горят фонари. Это очень круто. Кто тоже? Пишите в комментарии. Кстати, напишите в комментарии, что вы хотите видеть на моем канале. Я думала о том, чтобы снять «Пишу звездам в Инстаграм». Не знаю, мне, наверное, никто не ответит, но просто интересно. Поэтому напишите в комментарии, что мне снять для вас. Нам принесли еду. Это мой шпинат и аспарагус, как это называется, спаржа. Здесь какой-то гаспачо, а это треска. Не гаспачо, а карпаччо. Еще аспарагус. Это не какая-то треска, а код. Код. Треска, код. Нам принесли вот такую вот тарелку разных фруктов. И тут даже есть вот этот вот, я не знаю, мангустин какой-то из них. Я всегда хотела попробовать такие фрукты. Очень странные. Драконофрукт никогда не пробовала. И очень много арбуза. Наетые, уставшие и отдохнувшие идем домой спать. Я реально уже устала, все просто, поэтому заканчиваю видео. До новых встреч в эфире. Забыла. Не забывайте, писать в комментарии, что мне для вас снять, потому что я реально просто не знаю. Ну и теперь можно прощаться. До новых встреч в эфире. С вами была Алекса Кири.